Выксунский металлургический завод принимает в гости металлургов со всей России. Они собрались здесь для того, чтобы обсудить перспективы развития газовой промышленности. Стране нужны новые газопроводы, для чего газовщики и собрались вместе с металлургами, но проведению совещания помешала погода. Глава «Газпрома» Алексей Миллер из-за нелетной погоды не смог покинуть столицу, и совещание пришлось отменить. Тем не менее, в Иксе решили подвести итоги работы за 10 месяцев. В целом они выглядят оптимистичными. Производство труб большого диаметра выросло на 20%. Трубоэлектросварочный цех номер 4 Выксунского металлургического завода за 10 месяцев этого года произвел 674 тысячи тонн труб большого диаметра. В первую очередь это проекты Средняя Азия, Китай, так называемый САК-3. Это проекты под производство труб для «Газпром», «Транснефти», «Лукойла» и других отечественных компаний. В 2014 году в развитие производства ВМЗ будет вложено еще почти 7 миллиардов рублей. Средства будут направлены на модернизацию трубных станков 2 и 3 цехов, а также на строительство нового цеха по производству железнодорожных колес для скоростных поездов. Алексей Рожный, Ярослав Гунин, Сергей Коваль, Горький ТВ из Иксы.